Всем привет! Покажу вам сейчас ключ от нового instaляции. Мы такой это сделать, потому что в руках он вообще не как фотофермовский микрофон. Таким образом он выглядит. Ключ, кстати, вставляемый в пилы, хромированные вставочки. Теперь не стыдно его держать в руках. Модно, молодежно. Но, правда, цена теперь не особо молодежная. От 599
рублей стартует этот автомобиль по прайс-листу, но мы с вами прекрасно понимаем, что цифра это чисто маркетинговая, и найти такие автомобили вживую будет, ну, проще, наверное, найти иголку в стоге сена. Короче, нереально. Либо заказать под себя, ждать полгода, а то и год, когда эта машина приедет, но когда она приедет, естественно, цена вырастет процентов на 5, потому что инфляция, и опять же, эта тачка 599 стоить не будет. Машина, представленная сегодня у меня на тест-драйве, стоит чуть больше 1 миллиона рублей. То есть это максимальная комплектация, плюс еще, насколько я понимаю, тут стоят 3 пакета опций. Короче говоря, вообще все, что предлагается для модели Hyundai Solaris 2017 года выпуска. Сегодня помимо самого автомобиля расскажу вам еще такую штуку, как цифровой шоурум. Буквально на днях мне в WhatsApp кинули фотографию, что открылся типа рестора, магазин прям в торговом центре. На втором этаже огромного торгового центра типа рестора, магазин по продаже автомобилей. Такого я еще не видел. Хочу сегодня прям на этом Солярисе до туда доехать. Это где-то метро Волковская, торговый центр Метрополис мне написали. И причем эту штуку открыл Авилон. Это именно тот дилерский центр, который дал нам этот автомобиль. И это не реклама, чуваки, нам об этом вообще никто не говорил. Я прям внезапно хочу туда приехать с камерой и посмотреть, вот там отругаться, если мы там решим снимать. Ну ладно, так что с утра вы не переключайтесь, буквально через 10 минут вы увидите сюжет оттуда. Итак, Солярис 2017 года выпуска. Конкретно наша машина стоит 1 миллион 15 тысяч рублей. Реализованная оптика, светодиодные ходовые огни, прикольные противотуманки, они в такой небольшой линзе теперь, везде хромированные окантовки, хромированная решетка радиатора. Машина, конечно, очень сильно посвежела и стала совсем такой европейской. Честно говоря, задняя часть очень напоминает мне Audi A3, напомнила, давайте вам покажу с этой стороны. Реально тачка стала очень стильная. По сравнению с тем, что нам показывал предыдущий Солярис, хоть он и был бестселлер на российском рынке, и этот вообще хороший, реально хороший. Отличная задняя оптика, камера заднего вида, парктроники, вообще все есть за 1 15 тысяч рублей. Колеса 16 диаметра, хромированные ручки, комфортный доступ. Ребята, да, теперь Солярис у нас, смотрите как. Комфортный доступ, ну, двигатель у меня запущен, поэтому показать вам, как он работает, я не смогу, но поверьте, он работает. Зеркала с повторителями, короче, машина реально нормально смотрится. Вот кто бы что ни говорил, за 1 миллион рублей в топовой комплектации, вот с этим движком 1.6, 123 лошадиные силы, это неплохое предложение. С учетом того, что Солярисы, как автомобили, проверенные всевозможными таксопарками, себя очень хорошо зарекомендовали, и этот мотор при должном обслуживании проедет не 1 сотню тысяч километров. Но, собственно говоря, не мне вам об этом рассказывать, вы об этом прекрасно все знаете. Давайте чисто формально откроем капот, покажу вам, что один скрывается, потому что нового вы там ничего не увидите, но посмотреть мы в любом случае должны. К сожалению, к моему пневмоупоров нету, к сожалению, к моему дополнительной шумоизоляции на капоте нету. Движок 16 ваттами, 1.6, как я уже сказал, 123 силы, разгон за 1,2 секунды до 100 км в час. Нормальная подкапотка, господи, как эта штука-то, нормальный движок, все здесь хорошо. Давайте посмотрим, где лючок бензобака. С той стороны, на каком он топливе гоняет. Что там у нас написано? Лючок бензобака у нас из салона открывается. Так, лючок бензобака, это минимум 92-й, пожалуйста, сейчас все вам покажу. Моему дополнительной шумоизоляции на капоте нету. Движок 16 ваттами, 1.6, как я уже сказал, 100 проверенные всевозможными таксопарками, себя очень хорошо зарекомендовали, и этот мотор при должном обслуживании проедет не 1 сотню тысяч километров. Ну, собственно говоря, не мне вам об этом рассказывать, вы об этом прекрасно все знаете. Давайте чисто формально откроем капот, покажу вам, что один скрывается, потому что нового вы там ничего не увидите, но посмотреть мы в любом случае должны. К
к сожалению, к моему пневмоупоров нету, к сожалению, к моему дополнительной шумоизоляции на капоте нету. Движок 16 ваттовый, 1.6, как я уже сказал, 123 силы, разгон за 11,2 секунды до 100 км в час. Нормальная подкапотка, господи, как эта штука-то, нормальный движок, все есть хорошо. Давайте посмотрим, где лючок бензобака. С той стороны, на каком он топливе гоняет. Что там у нас написано? Лючок бензобака у нас из салона открывается. Так, лючок бензобака, это минимум 92, пожалуйста, сейчас все вам покажу, сейчас сами все увидите. Минимум 92, то есть спокойненько на 92 катаемся. Багажник сейчас, ребят, посмотрим. 480 литров его объем. Открывается он из салона, но здесь также под значком Hyundai можно открыть. Достаточно широкий высокий проем. Под полом у нас полноразмерное запасное колесо. К сожалению, пол багажника, как мы видим, дополнительная шумоизоляция не проклеена. Ну, не знаю, ребят, не знаю. Почему-то мне кажется, когда мы сейчас поедем на этом автомобиле, шумка будет не на 10 из 10. Обратите внимание, что в багажном отделении багажник не полностью также отделан картиной, есть металлические вот такие вот голые части, это, конечно, не очень красиво. Пол при сложенном втором ряду получается неровный, как вы видите, пороже порядка 10 сантиметров, но, насколько я помню, на предыдущем кузове все то же самое было. Комплектация этого автомобиля называется «Элеганс». Здесь уже есть цветной дисплей. Ну, такая большая мультимедиа. Кстати, дисплей точно такой же, как на предыдущем Hyundai Genesis. Работает очень быстро, вообще никаких вопросов нету. Есть Android Auto и Apple CarPlay. На днях буквально смотрел обзор Павла Бледенова на новую BMW G30 или G30, кому-то больше нравится, и он там сильно жаловался, что у него были проблемы с подключением именно к Apple CarPlay, он не смог разобраться. Вот я сейчас подключил свой iPhone к автомобилю, моментально загорелся у меня Apple CarPlay, да, здесь загорелось, я хочу воспользоваться, что это не видите, зачем не видите, вот так вот. Все, да, одновременно работает, пробки, все на русском языке, само собой, да, выходим, оп, телефон, сообщения, аудиокниги, подкасты, то есть все отлично работает. Короче говоря, все вообще очень четко, очень быстро, вы сами все видите. BMW гордится своей мультимедией, она мне тоже очень нравится, но вот это же элементарно делается. Нажал вдруг кнопку, все подключилось, нажал на приложение, все работает, вообще не понимаю, в чем проблема, нажал на карту, все мгновенно открывается. Само собой, здесь есть и штатная навигационная система, но, к огромному сожалению, здесь вот идет SD-карта, машина новая, да, дилер, судя по всему, просто забыл ее туда поставить, здесь есть навигация, навигация на текущий момент недоступна, проверьте карту памяти. Как я сказал,
все работает, вообще не понимает, в чем проблема. Нажал на фотоаппаратный. Электроусилитель очень хорошо настроен, он с набором скорости, руль с набором скорости становится тяжелее, а на парковке такой легкий, парковаться очень так. Он 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. А теперь тормоза включены. Опачки. И случилась аварийка, да? Все четко. По европейским стандартам. Ну, я вам хочу сказать, чуть-чуть бы до конца парковки не успели. Давайте еще раз попробуем. Что мы сборку делали, давайте подборку с места. Так, наверное, мы будем звук дали, да? Поехали. 40, 60, 80, 90, 100. Ух ты! Не, ну тормоза хороши, смотрите, два торможения в пол. Это реально забавно. Ну пойдем. Прикольно. Давай. Делай. Алло. Центр купить тачку, сесть, воткнуть свой iPhone в зарядку и нафиг ехать. Проблем у людей и так дохренища. На работе, в семье, со здоровьем, с чем только люди не сталкиваются. И еще ехать просто подгазовывать, думать о том, что я хочу плавно переключаться, это просто бред собачья. Эта машина вообще не для этого. Мы тебя поняли. Через 1 километр плавно поверните направо. Поэтому я не хочу об этом думать, и 99% покупателей тоже не хотят об этом думать. Они хотят сесть и просто ехать. Все. Тем более в Москве реально машина — это средство передвижения, оно должно быть максимально комфортным, потому что москвичи проводят в пробках по 3, по 4 часа в день, уже больше, чем реально со своей семьей. По третьему транспортному кольцу мы едем, скорость 78 километров в час, в пределах разрешенных. И, ребята, я вам хочу сказать, черт его дери. Вот здесь, в этой машине, есть подогрев задних сидений. Нахрен его убрать, вот прям нахрен убрать этот подогрев сидений и накидать дополнительные, вот это чуть не разложились там человеки. И накидать дополнительные пласты шумоизоляции. Ну потому что, черт его дери, ну шумно. Шум в машине. И от передних арок шум идет, и от задних арок шум идет. Мы тебя поняли. Через 1 километр. Творится круглый год. Соответственно, ввиду строительных работ дорожных, да, постоянные пробки. И покатавшись на Веське, я вам хочу сказать, что все-таки вот этот АМТ, так называемый робот с одним сцеплением, ну вообще... Большое вам спасибо. Хорошего дня. Ну да, типа того, маленький блог. На YouTube там просто латинскими буквами order price. Скоро будем из квартир машину покупать. На самом деле это и к лучшему, потому что случаи мошенничества сойдут на нет наконец-то. Все, ребят, еще раз большое вам спасибо. До свидания. Всего хорошего. Забылись мы в пробку, ребят. И что я вам хочу сказать, вот многие сравнивают, типа, возьму Весту, я ничего против Весты не имею, серьезно вам говорю. Но вот типичная московская ситуация, вот такая вот хрень в Москве круглые сутки, все стоит, абсолютно все стоит, постоянные ремонты, кто-то хочет заработать миллиарды рублей на укладке этих бесконечных бордюров, замене асфальта, газоны, цветы, и это вот хренотень творится круглый год. Соответственно, ввиду строительных работ дорожных, да, постоянные пробки. И покатавшись на Веське, я вам хочу сказать, что все-таки вот этот АМТ, так называемый робот с одним сцеплением, ну вообще... Смотрите, да, он сразу автоматически мне подсказывает, я нашла более быстрый маршрут, вы можете сэкономить, давайте вперед.
Прикольно. Вот, ну, вроде фигня, да, а все равно вы чувствуете другой уровень. Apple CarPlay, конечно, крутая вещь. Так вот для таких московских пробок хочется иметь именно классический шестиступенчатый автомат, который стоит на этом автомобиле, потому что он мягкий, он плавный, он быстро переключается, он вообще не тупит. То есть реально связка с этим мотором именно 1.6 у этого автомата очень хорошая. Буквально дней через 10 я еще протестирую модификацию с движком 1.4, посмотрим, как он едет с автоматом, да, но вот именно 1.6 и шестиступенчатый автомат вообще просто отличный. Я бы не смог, наверное, на автомобиле вот с этой коробкой, которая вот постоянно вот так вот делает. Вот реально ты едешь и как пингвин появилась. И вот эти вот фразы, типа в комментариях я читал, чувак, вот можно поедет, приноровиться, и если там специальным образом подгазовывать педаль, то передача будет переключаться гораздо плавнее. Я не хочу ничего подгазовывать. Я хочу прийти в дилерский центр, купить тачку, сесть, воткнуть свой iPhone в зарядку и нафиг ехать. Проблем у людей и так дохренища. На работе, в семье, со здоровьем, с чем только люди не сталкиваются. И еще ехать просто подгазовывать, думать о том, что я хочу плавно переключаться, это просто бред собачий. Эта машина вообще не для этого. Мы тебя поняли. Через 1 километр плавно поверните направо. Поэтому я не хочу об этом думать, и 99% покупателей тоже не хотят об этом думать. Они хотят сесть и просто ехать. Все. Тем более в Москве реально машина это средство передвижения, оно должно быть максимально комфортным, потому что москвичи проводят в пробках по 3, по 4 часа в день, уже больше, чем реально со своей семьей. По третьему транспортному кольцу мы едем, скорость 70-80 км в час в пределах разрешенной. Ребята, я вам хочу сказать, черт его дери. Вот здесь, в этой машине, есть подогрев задних сидений. Нахрен его убрать, вот прям нахрен убрать этот подогрев сидений и накидать дополнительные, вот это чуть не разложились там человеки, и накидать дополнительные пласты шумоизоляции. Ну потому что, черт его дери, ну шумно. Шумно в машине. И от передних арок шум идет, и от задних арок шум идет. Причем, что интересно, ни от стекол, ни откуда нету аэродинамических шумов. Но вот именно от арок стоит гул. Хотя мы едем реально сейчас на летней резине. Я понимаю, что на улице +1, она там окоченела, эта резина, да, другие ее там свойства, но в любом случае шумно чувствуется, что шумоизоляции недостаточно. Я бы, например, отказался от подогрева задних сидений в пользу дополнительной шумки, реально вам говорю. На машине вот реально легко ехать. Машина создавалась, видно, что для города. Зеркала, хотя и небольшого размера, но позволяют активно перестраиваться, в них все отлично видно. Внутрисалонное зеркало, опять же, все отлично видно, вопросов к нему никаких нет у меня. Так, сейчас здесь будет резкий поворот, давайте попробуем повернуть, посмотрим. Нет, не попробую, к сожалению, пешеход. А впереди Крайслер, а Крайслер это овощ. Пока он разгонится, годы пройдут. Так, ну что? Люди хотят знать, рулится эта машина или нет. Мы должны с тобой, с Алярисом, об этом рассказать. Управляется это хоть как-то? Не, ну хоть как-то да, он управляется на самом деле. Вот, АБС работал, в яму попали. Так, ну что, вот. ESP моргает активно. Ну а что вы хотели? Сзади балка у нас. Поэтому машина немножко сносит в резком повороте и начинает срабатывать система безопасности. Так, пол. С места, да? Да. Я требую, просто требую сюда дополнительную шумоизоляцию. Прям вот требую. Ну реально, ну машина 70 плоха. Жирная начинка, симпатичный дизайн, хорошая эргономика. Ребята, эргономика действительно хорошая. До любых кнопок дотягиваешься без каких-либо проблем. Подогревы, климат-контроль, управление дисплеем. Причем дисплей, конечно, мне очень понравился, быстро работает, да. Вот эти вот переключатели сборников, переключатели поворотников. Просто руки держишь на удобном руле и работают.
Вообще вопросов никаких нет. Но хочется дополнительной шумки. Реально, хочется дополнительной шумки. Если арки закатать в шумоизоляцию, получится отличный городской автомобиль. Ну, по нынешним временам, да, за бюджетной 850-900 тысяч. Блин, цены просто у меня в голове не укладываются, честно вам скажу. Вообще не понимаю, откуда они берутся, но мы исходим из реалий, которые сейчас есть на рынке. Итак, ребят, что же мы получаем с приходом нового Hyundai Solaris? Я думаю, его ждет та же самая популярность, что и первое поколение. Машина стала симпатичнее, больше по размеру, больше по размеру стал багажник. Передняя часть, ну реально, посмотрите, классно машина смотрится. Задняя часть классно смотрится. Если бы не было этих наклеек, вид автомобиля был бы реально просто супер. У меня сегодня вопросов к машине не возникло, кроме двух моментов. Это шумоизоляция. Вам в любом случае придется ее делать, когда вот тут новый автомобиль. Желательно сразу сделать это, конечно, у официального дилера, но на эту скидку. Но, либо если дилер не сделает,